Моя земля, услышь меня, земля. Я восстаю молитвами предтечи и Ильи, и даже если я не полностью пока вочеловечен, и мысли вязнут словом на губах, пытаясь обрести иную форму. Услышь меня, ведь я твой тленный прах. Вместилище всех твоих норм и формул. Я микрочип, одаренный душой. Я — это ты, стремящийся в небо. Лишь кажется, что я такой большой. Величие земное столь нелепо, что можно было б вовсе замолчать и плюнуть кровью на свою эпоху, скользящую по лезвию меча. Но все еще живую, слава Богу,